Добрый вечер. Сегодня 3 марта, четверг. Это 735-й день аннексии Крыма. Вы смотрите «Заман». В Крыму прошел очередной обыск. В селе Воинка Красноперекопского района российские силовики провели обыск у главы местной мусульманской общины Шаипа Сулейманова. Его подозревают в связях с террористами. Близкие говорят, что он не поддерживал позицию крымского муфтията. Возможно, это и стало причиной внимания к нему. Какие могут быть предположения? Наверное, его позиция. Он не поддержал сторону муфтия. К нам приезжали сотрудники муфтията, народ их не поддержал. Их выгнали и сказали, чтобы к нам не вмешивались, потому что мы их не поддерживаем. Шаип тоже высказал свою позицию. Этот обыск провели из-за его гражданской позиции и, возможно, конфликт с муфтиятом, рассказала Аметова. Постановление суда было такое, якобы Шаип во дворе у себя содержит 10 соблюдающих людей, которые готовят теракты. Потом подъехали федеральная полиция, выпустили 2 собаки, зашли в дом, начали искать там какая-то собака оружие ищет, какая-то там наркотики или еще что-то ищет, не пойму. Ну, одним словом, весь процесс проходил без нас. А понятые были с их стороны. Мы их абсолютно не знаем, кто они такие. Никого не задержали, изъяли детскую литературу, но исламскую, религиозного характера. Это там как намазы делать, маленькие аяты, как правильно читать. То есть вот такая, там ничего такого не было. Суд по делу о запрете Меджлиса отложили на неделю. Обвинителем в Верховном суде Российской администрации полуострова выступала лично подконтрольной России прокурор Крыма Наталья Поклонская. Обвинение в качестве доказательств предоставило более 500 листов различных документов и 7 компьютерных дисков, вероятно, с видео. Адвокат Джемиль Темишев попросил у суда 10 дней на ознакомление с так называемыми доказательствами, приобщенными к делу. Заседание отложили до 10 марта. Мы с моей коллегой Мине Авамилевой пришли немножко раньше в здание суда, и нас, конечно, очень позитивно порадовало огромное количество охраны и за нас, и сотрудники ОМОНа, полиции, огромное количество судебных приставов, людей в гражданском, которые пришли охранять наше здоровье и безопасность. Много наших соотечественников, которые поддерживают и признают Меджлис крымско-татарского народа, и мы выразили им глубокую благодарность за то, что они неравнодушны вот к подобным ситуациям. Были места, но кроме меня, как ответчика, помимо меня и адвоката, смогла пройти только имя Авамилева. И несмотря на то, что были места, никого больше не впустили. Мы проходили двойной досмотр на входе в здание и непосредственно перед залом судебных заседаний. А первую скамью за спиной сотрудников прокуратуры занимали крепкие ребята, которые сказали, что они тоже журналисты. Это представительный орган крымско-татарского народа, его невозможно запретить, потому что это народный орган. Если запретят эти 33 человека, вместо придут еще 33. Это наш орган, мы его выбирали, они представляют нас и защищают наши права. Меджлис – это мы, и мы – это тоже Меджлис. В данном судебном заседании было заявлено ходатайство о приобщении к делу дополнительных доказательств. Прокурор представил 506 листов дополнительных документов, 7 дисков с видеозаписями. Мы попросили время для отложения слушания дела, для того, чтобы ознакомиться с этими материалами. Слушание дела отложили на 10 марта, на 9:30. Незаконно и преступно. Так оценил Рифат Чубаров сегодняшнее заседание Российского Верховного суда в Крыму о запрете Меджлиса. Он назвал это началом нового витка репрессий против крымськотатарського народу. Оборона Меджлісу кримськотатарського народу буде не лише буде свідчитиме про новий виток репресій, але воно відкриє дорогу до репресій по відношенню до багатьох людей, найактивніших членів кримсько-татарської спільноти. Більше ніж 250 місцевих меджлісів, на кожній адміністративно-територіальній одиниці локальні меджліси. Вони всі обираються і обирались кримськими татарами, а це більше ніж 2000 людей. Одночасно вони всі можуть бути оголошені
екстремістами, якщо не терористами. ООН выразила обеспокоенность возможным запретом Меджлиса в Крыму. Председатель мониторинговой миссии ООН по правам человека Фиона Фрейзер, представляя в Киеве 13-й доклад о миссии о ситуации с правами человека, заявила, введение в Крыму законов Российской Федерации негативно повлияло на ситуацию с правами человека. Особенно это касается украинского меньшинства и коренного народа Крыма, крымских татар. По ее словам, сохраняется тенденция уголовного преследования крымских татар, участников демонстраций, а также арестов крымских татар за якобы принадлежность к террористическим организациям. Чемодан, вокзал, Магадан. Крымские татары Херсонской области осудили действия подконтрольной России прокурора Крыма Натальи Поклонской. Они считают, что оккупанты не имеют права позволять или запрещать что-то крымским татарам, коренным жителям Крыма. Отношусь негативно, потому что этого хочет Россия по ихним законам варварским. Можно ликвидировать Меджлис, но в душе у любого человека, который верит в Меджлис, его не искоренить. Я против этого. Во-первых, кто такая Поклонская в Крыму? Никто. Во-вторых, Меджлис крымско-татарский. Решать это крымским татарам, а не марионеткам Путина. Поклонская может ехать в Россию, если у нее есть такое желание, и около Путина рассказывать, что она закроет, а что она откроет. Это уже ее проблемы. Но я лично, я и моя семья, и большинство моих друзей и знакомых против этого. Как всегда, как очередной глупости. Как той глупости, в которой они отрицают существование Украины испокон веку, как той глупости, что Крым всегда исторически принадлежал к России, и ко всем остальным многим глупостям. Поклонской, имя, отчество не знаю, но, честно говоря, и знать не хочу. Тут подготовили обращение от лица очень многих крымских татар. Чемодан, вокзал, Магадан. Вот там твоя родина. Можешь Владимира с собой забрать? Какого знаешь? Наташенька, нам наплевать на твои законы. Жди, мы скоро придем и посмотрим, куда ты будешь текать. Твой дом будет Колыма. Чанта, Трен, Магадан. Все, что я могу пожелать поклонникам. Рассмотрение дела Надежды Савченко перенесли на 9 марта. Она объявила сухую голодовку. После заслушивания ее позиции и позиции защиты об отсутствии нормальной экспертизы данных пеленгования мобильного телефона, российский суд Донецка перенес заседание. После этого Савченко попросила дать ей последнее слово. Сказала, что объявит сухую голодовку, если ей откажут. Однако суд закрыл заседание и покинул зал. Как заявил адвокат Савченко Илья Новиков, для защиты этот перенос стал неожиданным. В этом суде не была доказана только моя вина. Я офицер украинских вооруженных сил. Я имела полное право защищать свою землю. Я исполняла свой долг. Вы не судите ваших ветеранов Второй мировой Великой Отечественной войны, но не судите почему-то только ваших. За то, сколько людей они убили, защищая свою землю. Вы не имеете никакого права судить меня. Если суд берет больше 2 недель на вынесение приговора, который и так продиктован сверху, и так уже давно записан, то я включаю сухую голодовку с завтрашнего дня, и приговор вы будете выносить не посмертно без меня. Вы уже доказали, как Россия может опозориться на примере одного человека. Вы меня не поломали, вы меня не поломаете никогда. Обвиняемый в незаконном хранении взрывчатых веществ Станислав Краснов в реанимации. Руководитель гражданского корпуса «Азов Крым» упал в обморок на суде, где ему должны определить меру пресечения. Подробности в сюжете. Третья попытка избрать меру пресечения Станиславу Краснову тоже оказалась неудачной. Прокуратура успела озвучить свои требования – арестовать с возможностью выйти на свободу под залог в 20 миллионов гривен. Адвокаты настаивали на мере пресечения, не ограничивающей свободу. В тот момент, когда судья ушел принимать решение, следователь СБУ попытался зачитать Краснову подозрение в причастности к терроризму. Стаття 59 Конституції України. Кожен має право на правову допомогу у випадках, передбачених законом. Ця допомога
надається безоплатно. Кожен є вільним у виборі захисником своєї. Чекай, все нормально. Но вручить подозрения в руки обвиняемому не удалось. Краснов потерял сознание. Соратники подхватили его на руки и вывели на улицу. Повезли в лікарню. Ласку зовіть. Позже стало известно, что Краснов был доставлен в реанимацию одной из городских больниц Киева. Це справа, насправді, внутрішніх тьорок, умовно кажучи, українських спецслужб, яка вилилася в те, що звинувачують незрозуміло в чому хлопця, яка кидає тінь на добровольців, кидає тінь на патріотів, які були на Майдані. Станислав Краснов и его девушка Оксана были задержаны в воскресенье на Бориспольской трассе. СБУ обвинила их в незаконном хранении взрывчатых веществ. А Станислава еще в связях с российской разведкой. В Азове по-прежнему поддерживает своего товарища, активиста Майдана и одного из организаторов блокады Крыма. Против Краснова в России возбуждено уголовное дело, по которому его друг Андрей Костенко уже получил реальный срок. Роман Спиридонов, Заман, АТР. Крымско-татарского активиста оштрафовали на 10 тысяч рублей. Активиста Украинского культурного центра Вильдара Шукурджиева осудили за фотографию в социальной сети с украинским государственным флагом. Сам Шукурджиев свою вину не признает, платить штраф не будет и подаст апелляцию на решение суда. Об этом он написал на своей Facebook-странице. Сегодня 2 года со дня исчезновения Ришата Аметова. 3 марта 2014-го 39-летний симферополец, отец 3 детей, вышел на одиночный пикет к зданию Совета министров в Симферополе, протестуя против российского вторжения в Крым. Во время акции протеста несколько представителей самообороны скрутили ему руки, посадили в автомобиль и увезли в неизвестном направлении. 15 марта 2014-го Аметов был найден мертвым у села Земляничное Белогорского района. На теле мужчины были обнаружены многочисленные следы пыток, а рядом нашли наручники. Причиной смерти, как установили позже, стало ножевое ранение в область глаза. На южном побережье Крыма в Алупке сожгли еще 3 машины. На этот раз уничтожили «Шевроле», БМВ и «Тойоту». В полиции пока не комментируют возможную связь в поджогах 28 февраля и последующих 3 дней. За последнюю неделю на южном побережье сгорели 24 автомобиля, а с начала года 36. В январе за поджоги посадили 3 крымчан, среди них Муидин Альвапов, который якобы их организовал. Но через месяц началась 2-я волна массовых поджогов. Крымчанам, которые не сменят украинские номера к 1 апреля, угрожают лишением водительских прав. Об этом сообщил начальник подконтрольного России Крымского управления ГАИ Анатолий Борисенко. Говорит, сначала наложат штраф, а при повторном замечании могут отобрать права. Сегодня в Симферополе образовалась огромная очередь из автомобилей, водители которых хотят справиться с заменой до 1 апреля. Соединенные Штаты Америки продлили на год санкции против Крыма и причастных к аннексии полуострова. Президент США Барак Обама подписал официальное сообщение о продлении чрезвычайных мер, введенных из-за событий в Украине, до марта 2017 года. В частности, продлен срок действия приказов об аресте активов всех лиц, причастных к подавлению Евромайдана, о санкциях в отношении российских политиков, причастных к аннексии Крыма, об усилении санкций против Крыма и о запрете американским предприятиям иметь экономические отношения с лицами, действующими на территории Крыма.
Крымчане и другие граждане Украины имеют неравные права, считают в украинской Хельсинской группе по правам человека. Например, процедура выдачи свидетельства о рождении или смерти должна происходить через суд. Для крымчан сложный механизм получения украинских аттестатов. Постановление Кабмина Украины об ограничении провоза личных вещей через контрольно-пропускные пункты нарушает права на свободное передвижение. В Хельсинской группе разработали свой проект закона об изменении этих дискриминационных норм. Сегодня его представили на Координационном совете с представителями государственных органов власти. Наш законопроект спрямований на подолання дискримінації кримчан, а також наших співгромадян, які виїхали з території окупованої Автономної Республіки Крим та міста Севастополя на материкову частину України. Він підготовлений з вивченням міжнародного досвіду, міжнародного права. Він покликаний захистити права людини. Він побудований на принципі верховенства права. І таким чином він і має сприяти деокупації, тому що ми не маємо забрати Крим як порожню землю і відновити там свій суверенітет. Ми маємо боротися за людей. Нами запропоновані конкретні пропозиції щодо внесення змін до законів про окуповані території Криму, про вільну економічну зону Крим, про закон про державну реєстрацію актів громадянського стану. Ті пропозиції, які ми напрацювали, були не лише розкритиковані державною владою, але й були надані якісь певні пропозиції. І щоб на цьому ми не зупинилися, бо, в принципі, сьогодні ми почули досить цікаві і конструктивні пропозиції з боку державних структур. Але все ж таки дуже важливо, щоб якось за ці 2 роки ми вже почали діяти, а не говорити. На этом пока все. Хорошего вам вечера. Будьте с нами.